В 2000 году Михаил Ан демобилизовался из армии после прохождения срочной службы в элитных войсках, служил в морской пехоте. После демобилизации активно занялся патриотическим воспитанием молодежи. Создал кружки «Юный стрелок», проводил парашютную подготовку, организовывал военно-спортивные слеты. В 22 году Михаил Ан работал начальником поисково-спасательного отряда в Верхневилюйске. И в сентябре, когда объявили о начале частичной мобилизации, лично обратился к районному военкому. И сказал, что первый мобилизационный лист должен быть у меня. Потому что как руководитель военно-полевых сборов, командующий парадом, я должен первым из числа пойти туда. Потому что ребят с собой должен вести. Но что там будет, еще неизвестно было. Как это будет, что будет. И поэтому вот сразу принял решение, с семьей поговорил с женой, сказал, что долг зовет уже, и поэтому надо родине защитить и поехать туда. И первый мобилизационный лист меня отправили в Вилюйск. Прибыл в Якутск на сборный пункт, оформил документы и вскоре в компании еще 300 мобилизованных погрузился в самолет и отправился в Приморье, в место временной дислокации. И мы поехали в Сергеевку, Сергеевку приехали. Там, клуб, нас ввели, потом все документы, там все. Очень много таких разборов было. Но медосмотр, просто практически такое было. Формально? Формально, быстро. Там, ты живой, здоровый, есть, молодец, все, иди. Но далеко не все из 300 мобилизованных разделяли добровольческие порывы Михаила. Многие до последнего момента не понимали, почему и зачем они здесь оказались. Настроение было очень напряженное, потому что ребята не готовы были вообще. Человек, который готов, это же другое совсем. А человек, который дома нормально работал, жена, дети, завтра что-то должен был делать, у него планы были, резко же поменялось все. И поэтому очень настроение очень жесткое было. Насчет даже на сторону командиров даже такие разногласия были, потому что их сразу говорили, что вы плохо работали, и за это мы приехали здесь, Если бы вы нормально служили бы здесь, зачем бы нас оттуда дергали бы? Вот такое напряжение было. Поэтому готовности этого очень сложно было. Хаос был, конкретный хаос. Никто не знал, что делать. Даже просто вуз даже не считали же. Воинская учетная специальность же есть. Я же в морской пехоте служил. Я должен был в морской пехоте идти. А меня в сухопутку отправили почему-то. Вот. И я к командиру обратился, сказал, что в Владивосток приехал. Я сказал командиру: товарищ командир, товарищ майор, решили обратиться, обращайся. Отправьте меня в морскую пехоту. Я же в морской пехоте служил. У меня воинская учетная специальность морской пехоты. Заместитель командира взвода. Я туда иду. Он говорит: ты что, говорит? Я что, ягоду собирать буду, что ли, там? Мне тоже воевать надо, мне такие люди нужны. Ты видишь здесь море, говорит? Нет, говорю. Вот твой ответ, говорит. Тогда Михаил попросил доверить ему формирование собственного взвода, якутского. Командир без колебаний согласился, и Михаил Ан с позывным «Морпех» стал заместителем командира 3-го взвода 7-й роты 3-го батальона 394-го полка. Почти командиром взвода был, заместителем командира взвода был. Но у нас направили потом 54 года, которого мужика, который, старый был сразу, Литвинцев Евгений. Его нам назначили командиром взвода. Но он по подготовке, он ничего не имел. Потому что он когда-то учился, и кафедра была военная, и у него старший лейтенант было звание. И за это отправили. И поэтому, когда в боях, еще не понимал вообще. И поэтому, как командир взвода сам был, я командир штурмовой группы был. Михаил приступил к обязанностям, и начались ежедневные многочасовые тренировки, стрельбы, занятия по оказанию первой помощи. Опыт службы в армии и работы в поисково-спасательном отряде во время боевого слаживания очень сильно пригодился. Хаос чуть-чуть улетучился, уже готовность надо было все равно вести. И ребят все равно мы уже начали готовить, настраивать, потому что мы все равно идем на войну. Поэтому ребят все время начал уже готовить, рассказывать, готовиться надо. Именно по подготовке, медицинской подготовке, как оказать своему другу помощь, или оказать себе помощь, жгут поставить, обучение было. Но я как работал в поисково-спасательном отряде, служба спасения Якутии, уже 10 лет работаю, На то время уже,
8 лет было, да, наверное. И вот я же знал, как делать это. И поэтому вот оказание первой помощи пострадавшим, да, у нас же спасательная подготовка. Но там военные медики уже начали обучать нас, как именно пулевое вот, ранение там. Боевое слаживание проходило, что, ну, с взводами уже работали. Стреляли, готовились. Много вопросов у морпеха вызывало первоначальное снабжение обмундированием. То, что было в армии, и то, что им выдавали в расположении, это, по словам Михаила, небо и земля. Что я служил в элитных войсках, десантно-штурмовой батальон морской пехоте, у нас было все. РДшки там боевые, да, там конкретно, бронежилеты нормальные, там разгрузки, там, ну, как положено. А нам ничего не было. Весь мешки дали там, короче, весь мешок. Старинные, вот, которые, ну, как же 41-й же показывает там кино, весь мешок ведет и идет солдат. Вот так, например. Ну, бушлаты дали, зимники дали, конечно, там. А потом оружие выдали, оружие тоже вообще слабо было. Даже автомат открываю, там ящик открываем и забираем оттуда автоматы. Я забираю автомат АКС, у него крышка вообще дрявая была, крышка ствольной коробки. Я оттуда другого автомата снял, поставил, целый день чистил его, чтобы он работал. Магазины выдавали, тоже по 2 магазины дали сперва, потом опять ящик привезли, опять все коррозиях там этих, да, все, пружины сломались там, из 2, 3 одну собирали. Но, несмотря на некоторые проблемы, боевое слаживание и первоначальная подготовка завершилась. Всех собрали, отвезли в аэропорт и одним большим бортом отправили в Ростов-на-Дону, а оттуда сразу на новые территории. Приехали на этот Мариуполь. А там все обстрелянный был, уже дома там сожженные там стояли. Мы смотрели, уже настрой совсем уже другой становится. Видишь, там уже, ну, уже бомба прилетела, да, там какой-то снаряд, там вот осколки там сразу видно. А потом, как только мы ехали, нас сразу сзади вертолеты прилетели там вообще. Ну, прикрытие уже, колонны уже прилетели, это аллигаторы же есть такие, и сразу сзади так сижу в машине и смотрю, там вертолет, вертолет, смотри на боевой вообще. Расположение части было в детском лагере на берегу Азовского моря, и начались боевые будни. Каждый день проживали в ожидании приказа о наступлении. Нам сказали, что все, выдвигаемся сегодня уже на лесополку, ну, уже там рядом уже враг. Поэтому уже будьте уже готовы, уже все, боевая уже началось это вот все. И вот когда мы вечером там уже приехали, там уже все было, и, короче, мы когда сидели, ну, костры уже не должны были уже разжигать, там, ну, чуть-чуть разжигали, все равно не знали, что, а потом ракеты полетели ночью. Первый серьезный бой у Михаила случился в декабре. Поступила задача – штурмовать и захватить опорный пункт врага. Тот бой морпех помнит буквально по минутам. 9 декабря нас вывезли уже из Старомоюрск, уже, но опять готовились. И 11 декабря 5 часов уже мы на наступление поехали. Как я понимаю, 11 декабря это наступление 5-й армии было, 5-й армии. И мы с двух сторон же пошли, но мы же точно знали свои только, где должны были, ну, уничтожать, там, делать. И много раз ходил на совещаниях, полку, да, там, короче, ну, как я командир штурмовой группы, всегда был командирами там, и всегда показывали, где мы должны были наступать, что мы должны делать, там, какие артобстрелы будут, да, подготовка там, наступления, что-то будет, там, это, подкрепление будет, это, эвакуационное, там, очень много такое было, чтобы этот, видишь и думаешь, ну, все готово, можно там, да, наступать. Но вот когда мы уже 11 декабря на наступление уже поехали, 2 танка нас впереди ехало, а потом первый взвод, тоже 2 БМП, потом 3-й, 4-й мы были. И когда мы доехали до туда, оказывается, мы не знали, в лесу мы видели, как наши, потому что у нас было каски вот так белой вот окружности, и там, короче, ну, чтобы опознать, да, опознавательные знаки, там, короче, были повязки, там, и это. В лесу там ребята помахали, там, короче, там, мы думали, наша там разведка, что ли, мы обрадовались там, а оказывается, диверсионная группа была, и сразу танки сразу подбили. Следующие несколько часов длился кровопролитный ожесточенный бой. И Михаил, как морпех, как командир взвода, принял этот бой плечом к плечу со своими боевыми товарищами. Уже начали стреливать,
Я ребят сразу в лес уводил, ну, БМП свой, да, водителю, вообще чуть не в голову ногами чуть постучал там, что в лес вошли. И в лес зашли, ребят всех уложил, как положено боевой готовности к бою. Но первый зод же впереди, мы же не будем стрелять. И поэтому я там даже, когда ехали туда, у нас рация была, работала нормально. А когда только дошли до туда, рация ничего не работала уже. Все, не было ничего. Связи не было, ничего не было. Там, короче, резкие там, хлопки, там, удары, там ракеты там, чем-то уже с гранатомета, Тура или чего-то, Хаймер, но это уже есть, Жавелины. Жавелины стрельнули, танки. И поэтому вот сразу. Потом я побежал туда. Я ребят всех уложил там, чтобы никто не дергался там, да? Ну, чтобы посмотреть там, остановку там узнать. Там. Я пошел туда, увидел, что первый взвод уже отстреливается. Чуть поближе пришел. Ну, с правой стороны были фланга, которые второй БМП были, и убежали ребята. Ну, уже все, попадали там, да? И поэтому тоже такое было. Паника была, там тоже некоторые бежали. А потом я туда дошел и, ну, увидел, БМП стоял. БМП, который вторая БМП стояла. И водитель был там. Водитель, наводчик, там все были. Я сказал, что до опорника надо везти туда, БМП, и отстреливаясь, туда надо зайти. Ну, водитель согласился, и поехали туда, да? Мы, короче, туда доехали, и еще двое ко мне подбежали ребята, которые со мной были, боевой тройка, когда обучались, готовились. Ребята, отпост, это Афоня, Архипов, ну, царство небесное, тоже погиб. И Александр Боин, тоже Саша Боин, он уже до сих пор воюет. И, короче, они стали правой стороны, я левой стороны. И мы, короче, ну, команду дал я водителю, и мы туда, отстреливаясь, туда шли. По мере приближения к опорнику враг наращивал и усиливал оборону. В ход пошли минометы и прицельный огонь из всех орудий. Когда уже приблизились, они начали долбить конкретно. И внутри БМП наводчика убили. Убили наводчика. Ну, в результате водитель остановился, вообще до конца не доехал. Мы отстреливались, кричали, чтобы дальше доехал, там, чтобы в окоп попасть. А потом задал вообще. В результате я почти 11 метров только остался с противником. Вот, противником. Я, ну, как только вот БМП уже обратно шел, ребята уже с правой стороны открытое место было, поэтому они меня не видели, и из БМП они обратно вышли, оказывается. И потом только мы поняли, как это было. А потом, ну, чуть-чуть там завалы были. Я на завалы упал, стреливался. И когда уже, ну, когда только первое время, они же начали, прицельно хотели бить, но я их сбил, короче, противника. И с левой стороны ребята уже заходили. Это командир первого взвода Наран, да? Это молодой парень, тоже командовал. И заходили, опорник почти уже начали брать. И нас минометом начали уже стрелять. Один еще снаряд, когда уже прилетел, у меня в голову попал осколок. Но отстреливался. Потом ребят уже сказал, что уже они раненые, многие раненые были, кто-то погиб уже. Чаурелли, грузин был, тоже сразу погиб. Миномет сразу к нему пришло ровно. Я, короче, Нарану сказал, что давай отходим. В том бою Михаил получил ранение. Осколок мины попал в голову. Бойца контузило, но он не переставал выполнять свои воинские и командирские обязанности. Я ребят всех, ну, прикрывая, остался один. Потом видел, как кто стреляет меня. Думал, мне тоже надо выйти. Когда уже в голову попала, уже кровь там пошла, все. Ну, стекала же она. Не брызгала, а стекала. А потом я думал, может, там, короче, контузию получилось. Там, когда стреливался, у меня только трассера видно были уже. Автомат не слышно было уже. Я думал, все, уже патроны, оказывается, заканчиваются, потому что я 5 патронов обязательно сперва 5 патронов обычных, потом 5 патронов этих делаю, 3,2. Обязательно трассера. Когда стреливаюсь, когда трассера летят, уже ты понял, уже 5 патронов уже тебе осталось уже до конца работы. И поэтому уже меняешь там быстро, чтобы не попасть там без патронов. И поэтому вот уже когда летели из трассера, я понял, что у меня ничего не слышу, короче.
Гранату туда бросил, туда, и потом кувырки делал, бежал. 3-4 метра только. Бегаешь и прыгаешь в любую сторону, хоть куда. Потом оттуда вышел, еще рядом отстреливался этот Андросов Вася Ботов, тоже погиб потом, тоже Татинский. Вот. И Васю говорю, прикрой, что ты не стреляешь? Не стреляю, говорит там Вася. Потом вместе вышли. Потом еще этого тоже пулеметчик был серый, тоже первого взвода, который в воронке лежал. В воронке. Я спрашиваю, серый, что, ранен? Он говорит, нет, говорит, ноги отказали. Ну, взрывы, там это, психологическое же это. И поэтому у него ноги отказали, не ходят, как бы, лежит просто. Я, короче, ему чуть-чуть чувство привел, его с собой взял. Ну, так и вышли оттуда. А потом на эвакуации ничего не было. Очень медленно вышли оттуда, на нулевую. Но когда выходили, там очень много подбитых БМП было. Подбитых. Наших? Наших. Я смотрел и говорю, ребята, что там они на одном месте-то стояли-то? Я-то думал, стояли. А они, оказывается, не стояли. Они то место, только когда уже заезжали или выходили, сразу долбили. Ровно, точку. И ребят я отправил туда. Я сам раненый был уже. Но ребят отправил туда. И ребята, короче, туда пошли. Наши ребята. Вот. Сандал тоже был. Хороший парень. Тоже погиб. Он Головинский Александр, тоже усианский парень, тоже хороший. Но сейчас он живой. Он и их направил туда, и они вытаскивали ребят с БМП, конечно, раненых, под обстрелом. Под обстрелом выводили они ребят. Я потом их представил награде командиром взвода, да? Но почему-то никто не получил. Вернувшись в расположение части, бойцы сильно переживали, что не выполнили приказ и не взяли опорник. А Михаилу предложили уехать в госпиталь из-за того самого осколка, но морпех отказался. Я говорю, зачем, говорю? Сегодня же готовят еще раз, да, укомплектуют, и на завтра опять туда наступаем. Вот так сказали нам. И поэтому, ребят, что мне бросить, я сказал, нет, остаюсь, все, остался. После этого через 4 дня только вышли оттуда. Но оттуда вышли, с этого места, и приехали в Нулевку, потом в Старомоирск обратно нас везли, а потом командиры, полковники приезжали там, короче. Спасибо за службу, вы задачу свою выполнили. С правой стороны дамбы 5-я армия задачу выполнила. Еще с армией Михаил знал, что противника нельзя недооценивать. И в боях на Украине убедился, что с той стороны воюют обученные солдаты, а не просто люди, набранные с улицы. Не, они наемники были вообще, готовые. Вот видишь, танки ехали, танки подбили. Там же не алкаши же танки подбьют там. Они же готовы были, диверсионная группа там уже у них работала. Уже у них квадрокоптеры уже заранее уже смотрели, как мы выдвигаемся, колонна как уходит, приходит. Так прошли полгода на специальной военной операции. В один из дней Михаил встретился со своим сыном. Джон Ан получил повестку через 3 дня после отца и отправился служить в морскую пехоту. Я 23 сентября, а сын 26 сентября поехал. И мы в Украине через 4-5 месяцев встретились там. Мобилизационный лист получил, мне позвонил, сказал, что мобилизационный лист надо, короче, ему оформить. Я в военкомат позвонил, тоже Сергею Николаевичу Харлампиеву. Он сделал повестку, жене отправил, оттуда с город, он получил эту повестку и сам сразу в военкомат и туда поехал. Ну, он тоже служил в морской пехоте, разведывательном батальоне служил. Еще контракт подписал, когда во время службы, и на Горном Карабахе был участник контингента на Горном Карабахе, миротворческой операции. А потом приехал и, уже уволился с армии, приехал, демобилизовался и поступил на службу спасения. Я с сыном встретился, и, сын все равно матери сказал, что надо все равно батю оттуда отозвать, потому что, если честно, он сказал, мне мешает. Он же воюет там тоже, да? И он сказал, что мне мешает он. Все время думаю об отце, как он будет, как наступает, что там случилось, ранен, живой. Там все время думаю, и из-за этого меня напрягает, говорит. И на это настраиваться не могу, говорит.
И поэтому мать уже начала, жена Виктория уже начала уже документы готовить там, да. И у меня же бронь была еще, я с броней же был. И поэтому бронь там, документы собирали, военком тоже поддержал. Ну, в то время была возможность, когда улусы могли, комиссии создавать, комиссию, и военкомат, прокуратура, начальник полиции, там очень много было комиссий, да, и они, если согласны все, да, ходатайство, документы, все оформить, и отправляют в воинскую часть. Воинская часть смотрит тоже, вот это как комиссия, да, смотрит, и, в результате отправляет округ, да, воинский округ отправляет, и командир дивизии или что-то там смотрит, и ходатайствует, и подписывается. Комиссию собрали, документы подготовили и направили командованию. Однако отпускать Михаила не торопились. Все-таки такие профессионалы среди мобилизованных на вес золота. Командиры вообще там были против. Жене сказал, что надо документы хотя бы кто-нибудь там фотографировал с дивизии, отправили, и тогда на эту фотографию что-нибудь сделаем. Там. И мне отправили фотографию. Я, командира, вот как только получил вот эту фотку, да, уже видел, что в выписке есть приказы на увольнение, я сразу вышел, а командиру взвода сказал, что у меня приказ пришло, а он говорит, не знаю, говорит, приказ еще нету, говорит. Вот так сказал конкретно. А потом выхожу на улицу, машина едет, ровно как раз. Смотрю, это замкомандира полка по воспитательной работе, именно Уфа, замполит, да. И я, его свищу, останавливаю машину, а говорит, Марбер, что ты, говорит, что ты свистишь, говорит. Так разговаривали, Уфа. Я говорю, товарищ полковник, говорю, у меня, вопрос такой, говорю. У меня пришло вот приказ, как мне быть, говорю. А там бумаги нету, говорю. Как мне быть? Смотрит, говорит, поздравляю, говорит, иди домой, говорит, все, езжай, говорит. И я сразу пешком, это почти 10 километров было, там до Любимовки. Автомат, там броник, там сразу штаб. Пошел пешком один. Там, пришел к командиру, начальнику штаба, Коршун у нас был, начальник штаба. Я говорю, товарищ капитан, вот дело такое. Пришло вот это. Давай, говорит. Распечатали, подписал. А рапорт 3 раза написал, переписал. Из волнения, наверное, или ручкой долго не держал, как говорится. Попрощавшись с боевыми товарищами, Михаил уехал на родину. В Якутск он прибыл 8 марта, сделал подарок встречающей его жене. Несколько дней отдохнул и вышел на работу. На улице весна, и вся республика готовится к прохождению паводка. Все равно, как на войне. Надо быть готовым ко всему и отразить тоже вот эту чрезвычайную ситуацию. Я быстро адаптировался, потому что у меня тыл хороший, жена, там, дети все время поддержали. И поэтому и работу очень люблю. Поэтому сразу вник. Новые здания еще ввели в то время еще. Службу, вот именно в Вилюйском поисковом спасательном отряде. Вот поэтому, работы очень много было. Параллельно работе Михаил занялся и волонтерской деятельностью, сбором гуманитарной помощи и дополнительного снаряжения, памятуя о том, как самому приходилось тяжко без дополнительного обмундирования на фронте. Сын там же, поэтому нас же тоже надо оснастить, там, готовить, да, там, чтобы он говорил, что наступление идет, и поэтому я пошел к коммерсантам, разговаривал, рассказывал, да, и очень многие, которые магазины имеют, да, они мне очень помогли, да, помогли. Сын тоже в виде обращения делал, спасибо, поздравлял. Там, чтобы покупать там генераторы, глушители, глушаки, там это, чтобы туда зайти тоже. Он в разведке был же, поэтому я начал уже отсюда уже снабжать. Желая обучаться и развиваться, Михаил подал документы в программу «Время героев». Удачно прошел отбор и обучение. Но хотелось чего-то большего, с большей вовлеченностью и погруженностью. Телевизор смотрю. Якутия, земля героев. «Время героев» тоже было, Якутия, земля героев. Да, невзначал, сперва. А потом жена говорит, Якутия, земля героев, кадровые резервы там. Очень интересно же, говорит. Ты «Время героев» уже участвовал, у тебя же все равно все есть там. Может, поучаствуешь, говорит. Смотрю. Давай, говорю, сделаем. И, начал уже регистрироваться, там это. Уже вопросы, уже первый этот прошел, второй прошел, А потом собеседование приезжал здесь, в городе. В июне, по-моему, было. Ага. Мне позвонили, сказали, вы,
участник кадровой программы «Якутия, земля героев». Приезжайте. Вот. Приехал, вообще удивился. Очень вообще красиво было. Как только пришли, нас встретили вообще так. Приятно было, уже форму дали, там, бейсболку, форму. Ну, организовано было очень в высшем уровне. Мы уже поняли, что мы нужные люди. Да, мы должны вот гордиться, что вот выбрали нас Якутия, земля героев, там, да. И сейчас уже начинается вот учеба, стажировка, там вот это. Ну, очень интересные беседы проходили, потому что первая уже лекция была глава республики Арсений Сергеевич Николаев сам рассказывал, поблагодарил нам, ну, спасибо сказал и, самое главное, пожелал удачи. На проекте Михаил оказался в компании интересных и успешных людей, где каждый готов был поделиться друг с другом своими знаниями и умениями и вместе работать над счастливым будущим республики. У нас же 800 человек было регистрировано, 800. Из 800 человек 53 человека вышли в финал. Ну же все, сдали, все это было. И из них выбрали 25 из них. И поэтому очень такой конкурс был. И они же смотрели, кто-то главный врач, например, есть у нас тоже. Где-то генеральный директор. Очень большие люди со мной учатся. Так, Герой России есть у нас тут, да, Андрей. И поэтому, ну, уже назначали некоторых уже. Замминистра финансов, это Леонид. И Саша есть замминистра по молодежной политике. Ну, уже направляет, ну так. Летом 2024 года у участников программы появились наставники из числа членов правительства, депутатов Государственного собрания, руководителей крупных организаций. Участники до последнего момента не знали, кого же назначат лично им. И вот в час Х объявляют, что у Михаила Ан наставником станет первый заместитель председателя правительства республики Дмитрий Садовников. Вообще удивился и очень был рад, вообще волновался вообще конкретно, потому что такой большой человек, и меня будет курировать. Мы общий язык сразу нашли. Сразу сказал: Миша, давай, вот так. Что там, как он, ну, как учеба там. Очень просто, он просто, очень просто разговаривает, и тебе уже спокойно, вот так. По-отцовски. У него практически времени же нету, но все равно находит. Встречаемся насчет учебы, насчет стажировки. За все время участия в программе «Якутия, земля героев» Михаил ни разу не пожалел о своем выборе. Несмотря на большую нагрузку и интенсивность обучения, он все схватывает на лету и уже строит планы о том, кем сможет стать после завершения программы и получения сертификатов. Все равно цель должна быть. Стать начальником службы спасения Республики Якутия, работать. Специальная военная операция закончится все равно, мы победим. Все равно, где мы, там победа. И наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами. Поэтому вот, когда все придут, развиваться будем. Республика будет развиваться, вот. Люди будут еще добрее, вот. Начнется нормальная мирная жизнь.